Мы можем к этому относиться как к своего рода соцсети, которая до нас дошла из 30-х годов. Да. То, что многие кадры сохранились, просто невероятно. Они их не сожгли, они ничего с ними не сделали. Она знала, что там пленки, которые могут убить ее, дочку. Пленки Расстрелянного врага, да. Их снимки одновременно про личность и про историю, про талант и про жизнь. Я отсканировал 2 пленки, смотрю, там совершенно чудеса. Какой-то лыжный забег. И надпись «Да здравствует великий Сталин». Яков понимал идиотизм этой пропаганды. 2 страны-мечтательницы находились в полярном напряжении. Это одно из самых знаменитых фото Евгения, сделано на станции Халишестор. Я понял, что 2 брата, снимавшие в 2 городах, снимают совершенно одинаковые вещи. Тут идут демонстрации, там идут демонстрации. Тут люди обычные улыбаются, пьют кофе в кафе. И там то же самое. Это был просто бар. А перед его дверью стоит мой дед. Это были другие люди. Они жили намного более тяжелое время. Вот, пожалуйста, обвиняется в преступлении статья. Где тут статья? УК РСФСР, но статья не поставлена. Столько всего противоречит всему в их снимках, начиная с того, как они вообще могли снимать. Привет, друзья! Мы в Петербурге. Вы, конечно, сразу опознали эту локацию. Она одна из самых фотографируемых в России. Здесь в свое время одно городское издание проводило даже подсчет, что летом, в разгар туристического сезона, в хороший день, с этой точки и с окрестных точек делается примерно 300-400 фотографий в час себя и друзей на фоне храма на крови. Одна из подобных фотографий, вот эта, сделана почти 90 лет назад фотографом-любителем Яковом Хенкиным. Он живет и работает здесь, в Ленинграде, в 30-х годах прошлого века. И его фотографии отличаются как от работ профессиональных фоторепортеров этой эпохи, потому что там нет вождей, там намного меньше всяких официальных мероприятий, физкультурных и прочих парадов, праздников. И, с другой стороны, фотографии Хенкина сложнее и глубже, чем обычные фотки из семейных альбомов, которых, я уверен, у многих из вас много, когда люди с разной степенью серьезности просто смотрят в объектив, чтобы себя запечатлеть, в том числе на фоне памятников архитектуры. Хенкин, он где-то посередине. Он фотографирует бытовую жизнь города. Он фотографирует обычные уличные сценки. Дети играют, люди сидят в кафе, выпивают, занимаются повседневными делами, целуются. И у Якова явный дар. Он, как говорят, умеет запечатлеть, схватить момент. Ту самую секунду, которая превращает обычную фотографию в произведение искусства. Удивительно, но в это же самое время родной брат Якова, старше его на 3 года, по имени Евгений, живет и тоже занимается любительской фотографией в Берлине, куда он уехал в середине 20-х. И он тоже фотографирует обычных людей и бытовую жизнь этого города. Примерно то же самое. На его фотографиях видно, как столица бушующей разгульной Веймарской республики быстро превращается в суровую, жесткую столицу Третьего рейха. Вскоре после прихода нацистов к власти Евгений Хенкин уезжает из Берлина и переезжает к брату в Советский Союз. Здесь в 1937 году он арестован как немецкий шпион и в 1938 году расстрелян. А Яков в 1941 году ушел добровольцем на фронт и в том же году погиб. Такая вот трагическая, но и типичная судьба этого поколения.
Удивительно, но почти весь фотоархив братьев, около 7000 негативов, непроявленных пленок, сохранился. И несколько десятилетий он лежал никому неведомый, пока внучка Якова Хенкина Ольга не решила заняться этим системно, не проявила все эти фотографии и не сделала их общедоступными. И когда это произошло, то в профессиональных кругах это произвело даже некоторую сенсацию, потому что стало понятно, что перед нами уникальный документ эпохи. Именно потому, что это сложнее и талантливее, чем обычная любительская фотография, и не так официозно, как фотография официальная, репортажная. Мы можем видеть обычную человеческую жизнь. Мы можем видеть на фоне жесткой эпохи, которая там, конечно, читается, и видно, что дело идет к большой войне, мы можем видеть обычных людей, таких, как мы с вами, которые живут свою повседневную жизнь, которые заняты своими повседневными делами, которые счастливы своим простым человеческим счастьем, и оно как бы освещает их изнутри, делая их фигуры и их образы, глядящие на нас с этих фотографий, яркими на фоне все более и более сгущающихся сумерок вокруг. Мы изучили фотоархив братьев Хенкиных, и нам показалось, что показать его вам и рассказать вам эту историю сейчас будет очень правильно. Крестовский остров. Жилые дома, которые строились уже после революции. И здесь мы видим просто, судя по всему, как люди проводят свободное время. Дети играют. Да, вообще удивительно, что они все в таких чистеньких белых платьицах. Очень они чистенько одеты для такой игры. Не знаю, возможно, это какой-то праздник или что-то еще такое. Это фотография футбола на Петроградской стороне, судя по зданию, которое там виднеется. Это, видимо, там, где потом будет дворец спорта юбилейный, ну, правда, тоже снесенный. Когда целая толпа футболистов поднялась в прыжке, это вот такая гора, просто сток людей, и вратарь, что называется, гасит мяч, но он еще его не коснулся. И вот здесь силуэт мяча полностью есть, а кто-то из защитников, очевидно, пригнул голову так, что этот мяч кажется его головой. Это просто невероятно. Вот эта вот фотография, сделанная на Фридрихштрассе, по-моему, сидит девушка, просто что-то кусает. И это очень обаятельно выглядит. Угу. Обычно, кстати, никогда не делают фото, когда кто-то ест. Это всегда перекашивает лицо. А здесь прям как специально она И позирована. хорошо. Очень при мило. этом, да. И мне кажется, что девушки как-то легко соглашались, что их будут фотографировать. Им это, видимо, было не так, я чтобы... думаю, что они были чертовски обаятельные, судя по тому, как мои подруги реагируют на Братья, их фотографии. в смысле? Да. Братья? Подходит Да. к тебе такой обаятельный фотограф. Да. Это как будто сегодня сделана фотография. Вот я вчера шел тут мимо студии танца, и там прям то же самое происходило за окном вечером. Сейчас для нас привычно смотреть соцсети, и мы понимаем, вот, не знаю, девушки из патриарших, они вот так вот видят мир, там, я не знаю, какие-нибудь айтишники, переехавшие в Сербию, вот так вот видят мир. Ну вот, а про 30-е мы же в основном смотрим либо то, что в архивах до нас дошло, то есть это с производств фотографий, которые организации передали, фотокор, информагентство. То есть мы можем к этому относиться как к своего рода соцсети, которая до нас дошла из 30-х годов. Да. И тот, и другой, они охотились. Им интересно было гулять по улицам и просто снимать все, что они видели. И мы видим эту улицу благодаря им. Вот это вот моя любимая фотография. Это два военных. Возможно, один из них сотрудник НКВД. Сложно сказать, потому что не виден цвет. Здесь есть еще третий взгляд. То есть здесь у него есть такой треугольник.
Но взгляд у них недобрый, у этих двоих. Да и у третьего тоже. В этом есть магия, в том, что ты на их фотографиях видишь живых людей. Вот уже какой-то чувак в форме нацистской. Но она, видимо, еще даже не смотрится так. Ну, мало ли форм. Перед нами два человека, которые будут раздавлены историей. Их снимки одновременно про личность и про историю, про талант и про жизнь. Личную жизнь двух братьев, а затем и трагедия их гибели, которая была, если можно так выразиться, почти всеобщей судьбой в те годы. Как выглядел сам архив? Негатив. 2 железные коробки и 2 эти коробки. А в этих коробках? В каждой этой коробке вот таким жгутом были завернуты, свернуты иногда 2, иногда 3, иногда 4 пленки, которые не разворачивались с 30-х годов. Архив состоит из рулонов легко воспламеняющихся и очень хрупких негативов, которые могли легко испортиться. И некоторые негативы действительно были повреждены без возможности восстановления. Поэтому то, что многие кадры сохранились, просто невероятно. Я помню из детства коробки с фотографиями деда. Это такое у меня было любимое развлечение, когда я болела, перебирать вот какие-то карточки, иногда спрашивать, кто это. Ну, такое удовольствие. А пленки, которые, собственно, вот являются, наверное, отдельным персонажем загадочным этой истории, лежали они до, наверное, 2000 года, когда как-то стали разговаривать про то, что люди делают какие-то проекты по старым фотографиям, старым альбомам или календари даже. И я захотела посмотреть что-то с Димой Конрадом. Да, я еще спросила, а почему думаешь, что это интересно? Ну, знаешь, говорит, кое-что я видел в альбомах, там любопытные. Я отсканировал 1-2 пленки, смотрю, там совершенно чудеса. Я говорю, давай скорее остальное, давай остальное. И стал все подряд сканировать. Я просто совершенно не ожидал что-то. Любительская съемка. Я еще тогда даже, у меня не было, я еще тогда даже не осознал, не понял, что, насколько это 70 лет, да, этим съемкам. В их снимках интересен исторический контекст, учитывая, где и когда они жили и работали. Меня особым, я бы сказал, романтическим образом очаровала их семейная история. Ведь их семья была еврейской. Но, тем не менее, у них была возможность проживать за пределами ограниченных территорий, еврейских поселений. И они жили в городе Ростове-на-Дону, который в начале 20 века был, пожалуй, одним из самых процветающих торговых городов в Российской империи. Евгений и Яков Хенкины родились в Ростове-на-Дону в 1900 и 1903 годах в семье Александра Яковлевича, владельца механического завода, и Анны Исааковны, домохозяйки. Помимо сыновей у них была младшая дочь Софья. После революции 1917-го власть в Ростове меняется несколько раз. Город становится одним из центров белого движения под руководством генерала Антона Деникина. Оттуда его войска начали наступление на Москву в 1919-м, но были разбиты и покатились назад, к югу. В январе 1920-го Ростов занимает первая конная армия Буденного. Белые пытаются отбить город. Несколько дней здесь идут ожесточенные уличные бои. В них, видимо, при артобстреле погибают родители Александр и Анна Хенкины.
Единственная информация – это свидетельство их двоюродного брата, который написал мемуары, Валентин Хенкин, вот, который был и артистом, и революционером, и кем угодно еще, и очень известным хирургом, полевая хирургия и дальше хирургия. Просто вот. И он написал, что они погибли в один день, потому что попали под бомбардировку. После этого они жили вот как раз все вместе с тетей Женей, теткой их. Евгения Яковлевна взяла этих 3 молодых людей. Они были отнюдь не маленькими. Товарищ Яков Александрович получил в 1920 году удостоверение об окончании трудовой школы 2-й ступени. Это, скажем так, первые несколько месяцев советской власти он закончил образование. Жизнь в Ростове после гражданской войны, конечно, совсем не сахар. Евгений служит то шофером, то артистом. Яков вообще сменил 10 работ. В основном он счетоводом служит. Когда он работает на маслобойном заводе, он знакомится со своей будущей женой Фридой. В 26 году у них родилась дочь Галя. В 1930-м Яков Хенкин с семьей перебирается сюда, в Ленинград. Здесь за следующие 11 лет он сменит 4 адреса. Вот этот по улице Рубинштейна окажется последним. Из этого дома в 1941-м Яков Хенкин и уйдет на фронт. Кстати, любопытно, что его соседкой вот ровно в доме напротив была Ольга Бергольц, знаменитая поэтесса, автор самых известных стихов периода ленинградской блокады. Но это его дочь, мальчик мы не знаем, может быть, либо родственник, Может, либо... сосед по коммуналке. Но что это за семья, что нам известно, что это еврейская семья. Они переехали в конце 20-х годов в Ленинград. И в исследованиях про еврейских граждан Советского Союза в то время есть много интересных моментов. Ну, например, не было в первую половину 30-х, в всяком случае в 20-х, вообще какого-то намека на государственный антисемитизм. Наоборот, еврейское население многое получило благодаря революции. Что мы здесь видим из примет конкретно быта Хенкина? Ну вот, например, этот треугольник. Вот он сразу бросается в глаза. Он да. бросается в глаза. Мы знаем, что он был инженером-экономистом, работал инженером на заводе. Это одна из самых таких популярных профессий у еврейского населения это Ленинграда. для очерчения треугольник? Сейчас же никто уже не понимает, что это такое. Ну вот нам кажется, что да. Что еще бросается в глаза, это 2 фотографии Сталина, украшенные, практически красный угол. Да, вот эти портреты, они, не знаю, возможно, это вырезка из журнала или из газеты. Ну вот, дети украсили, сделали паспорту, ну вот, сами. То есть вряд ли кто-то заставлял их вешать эти портреты. Ну, это мы не знаем. Они не выглядят как бы парадными. Это интересно, что Сталин, он вписывается вот в общий быт. У нас нет ощущения, что это какой-то жуткий, страшный вождь. Ну, вот, то есть дети его воспринимают явно как доброго дедушку. Скажите, а эти фотографии, когда вы их уже стали оцифровывать, они были похожи на то, что вы в детстве видели в альбомах семейных? И да, и нет. Я была уверена, что если я буду вот эти фотографии как бы сканировать, это будут, много-много мамы, много-много бабушки. Конечно, я не ожидала никаких спортивных фотографий. Я не ожидала никаких фотографий. Там есть такая очень интересная, как раз вот чисто, мне кажется, эротическая серия. Это где Фрида с неизвестной женщиной? Кто вторая женщина? Не знаю. Кто эта обнаженная девушка, на природе тоже неизвестно. Я думаю, пионер-вожатая. Такая моя теория. Эта пленка, это, как я понимаю, как это называлось? День открытых дверей или родительский день в пионерском лагере. И там очень много кадров. Это вообще очень красивая пленка. Там есть
Линейка пионеров, там есть, они где-то бегают, какие-то мостики, какие-то пейзажи, там речка, в которой все купаются, и Евгений, и Яков, и Фрида, и Софья, и дети. Есть это пионер-вожатый, есть еще и ее друг. У них еще есть фотографии, они вместе. Это противоречит всему, что я могу представить про советский пионерский лагерь. Ну, да, даже по фильму «Добро пожаловать» или на «Посторонним». самом деле, мне кажется, что столько всего противоречит всему в их снимках, ну, начиная с того, как они вообще могли снимать. Да, это хороший вопрос. Как они вообще могли снимать не по заказу, как они могли ходить по улицам или снимать с балкона то, что они снимали. Я думаю, и некоторые фотографии свидетельствуют прямо, Яков понимал идиотизм этой пропаганды, и есть снимки, в которых совершенно очевидно, это не может быть случайностью. Он фиксирует нелепость. Какой-то лыжный забег. Девушки, по-моему, только бегут. И надпись «Да здравствует великий Сталин». Да. И она расставлена по снегу, по одной букве. Он ее снял так, чтобы это было видно, но это полный идиотизм. Вот эта целина снежная исполосована следами лыж. И тут расставлены вот эти буквы. Нет, издевку бы в этом не увидели. Советская власть не считывала иронию. Это абсолютно. Ну, снял и снял. Ну, только что ты снял-то как-то? Тут все это, снег-то чистый должен быть, вот чтобы ровненько буквы-то стояли. Ну, тоже мне снял. Давай, пересними. Если бы он такую фотографию кому-то бы принес. Но он никуда и не переносил. И это мы сейчас понимаем. Да вот даже это. Вот вожди смотрят туда, они идут вот сюда. Их такое равнодушие, да, они настолько не замечают этого, они настолько в каком-то другом быту находятся, мама и сын. И вот эта вот нежить, они крупнее их и смотрят по-другому. И организованы эти такие бытовые, эти такие парадные. Ну, сегодняшними-то глазами особенно, конечно, ты видишь этот контраст. Но я отказываюсь представить, что он вот так вот строит эту композицию, ловит такой момент. Так не бывает случайно. Вот физкультурный парад, и такие парады проводились в 30-е очень часто, их было много. Ну, смотрите, вот День физкультурника, он был провозглашен, скажем так, в 1939 году, и парады стали регулярными вот там, к Дню физкультурника. А до этого они могли быть по разным поводам. Ну, там 1 мая, например, или годовщина там, Октябрьской революции. То есть, скорее всего, здесь вот на многих фотографиях Хенкинг это 1 мая. После революции вот эта вот спортивная сфера, она находилась в некотором хаосе. Ну вот, были разные общества, но как-то они были не очень организованы. Ну вот, и в 30-е годы было уже принято решение всю эту сферу, значит, организовать. И появились, скажем так, административные единицы, которые управляли спортом там, в каждом городском районе. Вот было предприятие, у предприятия был завод, была своя команда, люди работали днем, вечером они занимались определенным видом спорта. То есть это было включено в их как бы производственную жизнь. То есть это все любители? Да. Нужно быть физически крепким, потому что нужно быть готовым к войне. Через них мы видим фрагменты 2 имперских столиц. Настроение, состояние натянутой тетивы. 2 страны-мечтательницы находились в полярном напряжении. И они столкнулись.
Евгений покинул Ростов еще раньше брата. В конце 1925-го ему удалось получить разрешение на выезд в Берлин. Мы точно не знаем, как советская власть ему это разрешение дала, но тогда еще многие выезжали, в том числе на учебу. И Евгений здесь поступает в высшее техническое училище в Шарлоттенбурге. Это такой знаковый для русских иммигрантов район. Мы про него подробно рассказывали в нашем большом выпуске про первую русскую эмиграцию. Посмотрите, если не помните, этот район даже назывался Шарлоттенградом. Хенкин там поступает на факультет корабельного машиностроения, а селится вот здесь, в получасе ходьбы от училища, на улице Регенсбургерштрассе, в доме 26. От него мало что осталось после войны, это новодел. Но что-то с учебой у Евгения не заладилось, и он в 29 году берет академический отпуск на целый год, и после летнего семестра 1930-го вообще из училища отчисляется. В архивных документах, которые сохранились в университете, не указана причина, почему Евгений оттуда ушел. Это еще одно из белых пятен в его биографии. Но известно, что, бросив учебу, он не поехал обратно в Советскую Россию, а 6 лет еще жил в Берлине. И, скорее всего, это были довольно бурные 6 лет. Да, вот они живут, все так прекрасно, вот такие замечательные, шутливые женщины, нарядные, кокетливые, вот такие счастливые дедушки, вкусная еда. А всему этому осталось всего ничего. Скоро война, да. Всего ничего. Только в одном Берлине на рубеже 20-30-х годов проживало 100 тысяч русских. В городе было много интеллектуалов, художников. Атмосфера была творческая и очень-очень живая. Проводились выставки, было много театральных постановок и кинопоказов. Евгений Хенкин был частью этого интересного движения в Германии, сочетания немецкой и русской культуры. Тем более он стал музыкантом, играл на терминвоксе. После переезда в другую страну Евгению Хенкину нужно чем-то зарабатывать, и он начинает заниматься музыкой, искусством, которое понятно на любом языке и в любой точке мира, как и фотография. Судя по семейным архивам, он играл на тромбоне и на виолончели, но главным образом зарабатывал выступлениями вот на этом инструменте. Он называется терминвокс. Это первый в мире электронный музыкальный инструмент. Чем он уникален? Тем, что на терминвоксе играют, не прикасаясь к нему. Музыканты совершают движения руками только около 2 металлических антенн, и звук возникает за счет изменения емкости электромагнитного поля. Я сейчас включу и покажу примерно, как это выглядит. Вот поднесением руки к этой горизонтальной антенне я регулирую громкость. Вот. А поднесением руки к вертикальной антенне, соответственно, высоту звука. Здесь как бы виртуальная клавиатура условного фортепиано располагается. Вот как-то так это работает. И создал этот инструмент еще в 1920 году советский музыкант и изобретатель Лев Термен. Сначала он назвал его этероном, что означает «звук из эфира». И действительно похоже, что это звук прилетает откуда-то оттуда. А потом в честь самого Термена инструмент был назван терминвоксом. В 20-е прошлого века как раз курс на электрификацию в Советском Союзе, и инструмент термена оказывается в тренде. Он понравился в том числе Владимиру Ленину. И термен стал давать концерты по всей стране. Вскоре его позвали в Европу, потом в Соединенные Штаты, чтобы продемонстрировать достижения советской науки и музыкальной мысли. Терминвокс оценили даже выше, чем ожидалось. И в Америке захотели выпускать свой терминвокс и пригласили Термена для работы над таким инструментом, и СССР его выпустил в 10-летнюю командировку. Вы спросите, как так? Те, кто знаком с советской действительностью, сразу на 10 лет. Как сам Термен рассказывал в интервью много лет спустя, командировка была связана с другими вопросами, интересующими советское правительство. То есть, по факту, он занимался разведдеятельностью в пользу СССР. Спустя 10 лет Термен вернется в Советский Союз, и
Нам с вами несложно догадаться, чем это закончится. 8 лет он проведет в заключении на лесоповале, затем в Туполевской шарашке, где его ассистентом был сам Сергей Королев, создатель советских ракет. Среди прочего, Термен занимается разработкой подслушивающих систем, за что впоследствии получит сталинскую премию первой степени. В общем, это очень интересная история. Про нее можно сделать отдельный выпуск, в котором Терменвокс будет важной частью. Как и где Евгений Хенкин научился на этом инструменте играть, мы точно не знаем. Предположительно, его научил друг-музыкант. Перед каждым выступлением Хенкин устраивал небольшую лекцию, объяснял, что из себя представляет этот инструмент, почему он так технологически важен. И к началу 30-х Хенкин с этими лекциями и с этими выступлениями начал ездить по разным городам Европы, а потом добрался и до Латинской Америки. Это не было советским феноменом. Ну, может быть, в Советском Союзе, они и были, и Лев Термен из Российской империи, происходящий человек сам, но как-то это оставалось на периферии. В моду это ни в какую не входило, общественного резонанса не имело. Это не дирижабли, не там прыганье с парашютом с вышки, или там еще чего-нибудь такое. Вот. Почему-то не пошло. А в германской хронике я видел. Это моя одна из самых любимых локаций, если говорить про фото Евгения Хенкина. Вот этот красный дом, это прям нагромождение витальности. Значит, красный фасад. Отель Альберго, по-итальянски тоже отель, то есть отель-отель. И еще ресторан Генацвали. И ничто из этого не напоминает нам о том, что здесь могла располагаться православная церковь. Но она здесь была. Вот эта фотка Евгения. Расскажите, что это за храм? Вообще в 20-е годы во всей Германии был выстроен только один православный храм, вот этот, храм Воскресения Христова, и он появился за счет частных пожертвований, как и очень многие другие храмы, а жертвовать было очень мало кому, потому что денег у эмигрантов было мало. Русских эмигрантов. Да, у русских эмигрантов. Тем не менее, в результате удалось собрать деньги и выстроить здесь православный храм. Интересно, в первую очередь, то, что он располагался на 3-м этаже. То есть это совершенно нетипичная история. Почему не на нижних этажах? Потому что, очевидно, не было возможности это выселить тех арендаторов или владельцев, которые были... То есть внизу были магазины или тоже, может быть, рестораны? Внизу была кофейня и отель, гостиница. Вот, поэтому вот... А над ними был храм? А над ними был храм. Что стало с церковью? Довольно скоро ее отсюда убрали, так скажем, но это было сравнительно мирно. На здание претендовала партия Гитлера, и поэтому это здание просто тихо-мирно отсюда, церковь тихо-мирно выселили. Это одно из самых знаменитых фото Евгения, сделано на станции Халь-Шестор. Что это за район? Это район называется Кройцберг. Гора на кресте, крестовая гора, так можно дословно перевести. До войны все районы были похожими один на другой в целом. То есть Евгений просто фотографирует на станции городского метро. Это обычный УБАН, да, то, что называется, подземка? Это УБАН. Я думаю, что Евгений сфотографировал просто это место, потому что оно вот так, потому что эта станция, она немножечко выгнута. Здесь такой купол. Или игра света и тени, конечно, очень сильная. Да, безусловно. Здесь. Скорее всего, я предполагаю, что он просто здесь оказался по какой-то надобности и был здесь фактически случайно. А поезда, интересно, вот они, вот эти вот явно старенькие, они насколько похожи на то, что ходило? Нет, это совсем не похоже. Вот конкретно эти поезда, которые сейчас ходят, они, конечно, старые, но уже ходят, курсируют по другим линиям другие составы, гораздо более современные. В конце концов, там были вагоны для курящих и некурящих. И там просто табличка «Рауха» для курящих, «Нихт-Рауха», мы, кстати, некурящие. Не знаем, курил ли Евгений Хенкин. Этого информации у нас нет. Но тогда очень многие курили. Да, тогда курили многие. В принципе, я думаю, что многие помнят курящие самолеты. Да. Вот. И сейчас это представить курящее невозможно. метро, да.
У Евгения есть серия на платформе. И вот люди просто перемещаются. Вот сейчас он здесь, они разговаривают, а теперь он здесь, они разговаривают. Подошел третий человек. И такое ощущение, что это не минуты, это гораздо меньше. А у Якова есть такая же серия, он снимает концерт. И вот тут только что клоун, собачка на столе, две эти балерины, танцующие в контражуре. Я вдруг понял, что два брата, снимавшие в двух городах, снимают совершенно одинаковые вещи. И эти два города, Берлин и Петербург, готовятся к войне, это 30-е годы, и совершенно одинаковые процессы происходят. Тут идут демонстрации, там идут демонстрации. Тут люди обычные, в общем-то, улыбаются, пьют кофе в кафе, и там то же самое. То есть есть какие-то очень сходные эмоции, сходные взгляды, да, которых после войны уже не было. На протяжении большего количества времени, охватываемого этими фотографиями, братья почти не контактировали друг с другом. Но все же в их работах есть поразительное сходство. Пожалуй, талант к фотографии, этот необычный взгляд, их общая семейная особенность. Мы не понимаем, да, как они одновременно увлекались фотографией. Что было источником этого увлечения, мы не знаем. Мы не знаем. Мы имеем право гадать, мы не имеем права утверждать. Какие ваши предположения? Я думаю, что это было, наверное, увлечение семейное. Думаю, развивающаяся фотографическая среда России и Берлина в 20-е и 30-е годы тоже сыграла важную роль. В советской России искусство фотографии в те годы процветало. Существовало важное эстетическое движение, в частности, вокруг фотографа Александра Родченко, которое явно повлияло на Якова Хенкина. В Германии же все было немного иначе. К тому времени там уже существовала немецкая традиция фотографии, восходящая к XIX веку, которой толком не было в России. Но в 30-е годы в Германии развивалось достаточно реалистичное фотографическое движение «Баухаус». Я думаю, на Евгения Хенкина повлияло это художественное направление. И я бы сказал, что есть одна важная общая деталь, которая позволила братьям стать тем, кем они стали. Изобретение фотоаппарата Leica в Германии и FET в России. Это очень удобные фотокамеры небольшого формата. Leica, она маленькая, она меньше, чем современные фотоаппараты, потому что после этого, когда возникли зеркальные камеры, это все увеличилось в размерах. И фотоаппараты стали более громоздкие, шумные, потому что зеркало стучало. А Leica, она имела очень тихий затвор, и это можно было снимать незаметно, тихо. Вот. И потом можно было быстро повторять кадры. То есть это очень удачное изобретение. Вот. Камера была дорогостоящая, но в Советском Союзе вдруг стали повторять Leica. Советская Leica — это была камера FET. Феликс Дзержинский. Эти фотоаппараты были достаточно высокого качества. Вот я просто посмотрел, Leica продавалась в Советском Союзе. И FET продавался. Ну, вот я посмотрел, цена Leica стоила 2000 рублей, а FET 700. Это тот самый FET? Да. Он тоже хранился дома, да? Да, да. НКВД СССР, комбинат имени Дзержинского. Причем Харьковский. Почему бы нет? Братья Хенкины не позиционировали себя как профессиональных фотографов. Евгений был инженером и играл на музыкальных инструментах экспериментальных. Уличная фотография — это такой жанр, который как бы вроде профессиональный, непрофессиональный, но на тот момент уличная фотография еще, в общем, только начиналась. На самом деле, вот это, наверное, делает фотографию кинематографичной и литературной. То, что она не статичная. Я не могу больше видеть статичные фотографии. Конечно, Хенкины лучше всех. Они удивительные, потому что вот всюду жизнь. Я считаю, что фотография делится на две категории, что я, кстати, почерпнул от Анри Картье-Брессона,
когда он мне написал об одной фотографии, которую я очень хотел от него получить. Он распечатал и прислал ее мне, но отказался подписывать. Он лишь поставил на ней свои инициалы. Он сказал, что это не художественная фотография, а репортажная. Он ее сделал на гонконгском ипподроме в 1949 году. Так я впервые столкнулся с идеей фотографии как репортажа, документального свидетельства, а не средства художественного выражения. И я уверен, что братья Хенкины сочетали в своих работах и то, и другое. В них есть элементы документального свидетельства и художественной фотографии в одних и тех же снимках. Эта церковь на многих фотографиях Евгения есть. Сейчас разрушенная. Что это за церковь? Церковь называется «Мемориальная церковь Кайзера Вильгельма». Она построена в самом конце XIX века. Это была такая классическая неоготика. И это символизировало в том числе национальную гордость Германии. Ну, еще, так сказать, в те времена, когда о слове «национальная гордость Германии» можно было бы говорить безо всякого подтекста. Она была разрушена в ноябре 1943 года в результате налета британской авиации. А что она символизирует, по сути, руины в городе? Она символизирует то, что случилось вообще в целом с Германией, разрушение всего, и вот то, что решили не восстанавливать верх церкви, и он остался как будто сколотым, она призвана напоминать. Вот ровно здесь сделана эта фотка, и мы видим, что только само расположение улицы не изменилось, а все дома полностью другие. Понятно, почему была Вторая мировая. А насколько центр Берлина вообще пострадал и был перестроен после войны? Из 1,5 миллиона квартир, которые были в Берлине тогда, к 45-му, скажем так, к 39-му, может быть, году, полностью разрушенными примерно было 500 тысяч. Пострадало примерно 3/4 домов. А если говорить про сами парады, насколько это вообще немецкая история, военный парад? Это совершенно не немецкая история. Они были, в принципе, в Европе со средних веков в ходу, их проводили. Просто другой вопрос, с какой частотой. А нацисты проводили эти парады для того, чтобы показать свою мощь. В общем-то, это очевидно. Показать свою стойкость, свою дисциплину. Ну и, конечно, чем ближе к 1939 году, для устрашения, для выказывания своей мощи. Я думаю, что, безусловно, это маленький парад, потому что невозможно проводить каждый день, каждую неделю или даже каждый месяц вот такие огромные парады. Проводились маленькие просто силами людей. Есть еще две вот эти известные фотографии, как люди реагируют на этот парад, снятые, очевидно, где-то тоже здесь. А как вообще жители Берлина реагировали на нацистские парады? Часто ли, как мы видим на фото Евгения, приветствовали, зиговали? Вы знаете, я думаю, что часто, потому что это все пропаганда внешняя, внутренняя, очень легко проникает в мозги людей. И это сейчас для нас в Германии эти жесты запрещены. Я даже сейчас не могу это показать, тем более мы находимся на центральном перекрестке, может быть, города. Это нам сейчас кажется, что этот жест ужасный. Он действительно ужасный. Но там представим, что там мы показываем знак Виктория сейчас, да? Показали и показали. И это тогда было примерно то же самое. И это было выражением лояльности, и я абсолютно убежден, что большинство делали это от души. Здесь просто дети играют в песочнице. Но если мы присмотримся, мы увидим, что они играют в, не знаю, танк это или крейсер, но называется он Гитлер. Может быть, самолет. Может быть, Похож самолет. на самолет. И это тоже к тому, что люди готовятся, очевидно, воевать. Или, по крайней мере, играют в войну. Как и многие дети, они играют в то, что происходит вокруг них, и то, что они видят. Но мне еще нравится вот этот человек. Да.
то ли он сотрудник этого парка, который следит за порядком. То есть мы не понимаем, на самом деле, военный он или нет. Он может быть просто сотрудником парка, но он как будто бы охраняет, присматривает. Выглядит надсмотрщиком таким. И да, он выглядит надзирателем. И это тоже момент, собственно, фотографии, которая притягивает. Специально он попал или не специально, но он попал сюда, и у нас уже развиваются какие-то ассоциации. Это дети с игрушечными ружьями. Интересно, что это могла быть за деревня, потому что вряд ли у них были свои родственники где-то в деревне, да, то есть... Это какие-то другие люди, скорее всего. 2 одинаковых ружья у мальчиков. Это, видите, они одеты в как раз костюмы, что-то типа каких-то военных сборов. Да, это военный комиссариат. Абсолютное большинство этих снимков не имели никакого шанса быть опубликованными тогда. В стандарте советской фотографии это все абсолютно непроходимо в печать. То есть он не видел образцов, по которым бы он мог ориентироваться, референсы какие-то, да, он абсолютно вне фотографического контекста тогдашнего СССР снимал что-то совершенно оригинально свое. Почему это не проходное? Объясни. Потому что это не парадно, потому что это не нормировано. В 30-е годы уже пропаганда, уже все абсолютно тотально монополизировано, все контролируется, мы ж не проскочим. Да, издательства все государственные, нету ничего. Даже тогда, когда он снимает 7 ноября или 1 мая, он снимает это совершенно не парадно, не так это принято. У нас бывает, что мы знаем какую-то историю, вот историю какого-то события, историю какой-то семьи. И есть какое-то количество фотографий, иллюстраций к этому. И оно все вот так друг друга дополняет, но фотографии, они идут всегда после. Да? Они становятся интересны, потому что они связаны с этой историей. Они, мы на них обращаем внимание, потому что их снял кто-то известный или еще что-то. У Хенкиных все наоборот. Негативы неизвестных людей. Мы сканируем на фотографиях неизвестные люди, неизвестные места. Это фотография бара «Ремдес» в Сант-Пауле. Хотя взгляните сами, вывеска здесь еще просто «Ремдес». Это был просто бар. А перед его дверью стоит мой дедушка. Он, вероятно, как раз занимался внешним оформлением бара. Включал освещение и все такое. Дедушка приехал в Берлин до Первой мировой войны. Он строил здесь самолеты. После Первой мировой Германии запретили как-либо усиливать армию, и проектировать самолеты, конечно, тоже. И он стал заниматься гастрономией. В Ремдес Сант-Пауле было много связано с колониями. Он привозил темнокожих, позволял им выступать. Он много здесь организовывал. А потом, в 1943 году, его бар уничтожила бомба. Конечно, все, что тут было, не отличалось политкорректностью. Сюда часто приходили нацисты, многие из тех, кого приговорили к смерти после Нюрнбергского процесса. Даже Геринг был здесь. Но в этом баре никогда не было таблички «Евреям вход воспрещен». Такого не было. И руку в нацистском приветствии тоже не вскидывали. В 1950 году его денацифицировали, и он рассказал, что следовал за волками, чтобы у его заведения не было проблем. Я заинтересовалась историей семьи, стала ее изучать и узнала, что у нас был родственник Евгений Хенкин, и он был фотографом. Так я вышла на его архив и увидела фотографию, на которой изображен мой отец. Он стоит впереди. На фотографии ему, наверное, лет 8 или 9. Наша семья уехала из России из-за революции, а потом им пришлось уехать и из Германии. Дедушка уезжать не хотел. Он повторял, что все успокоится, и вся эта история с Гитлером закончится.
А бабушка сказала, не закончится. Если ты не хочешь ехать, я забираю детей, забираю маму, и мы уезжаем. Тогда он и осознал, что ничего не кончится. Снимки Евгения Хенкина, связанные с приходом к власти фашистов и усилением антисемитизма, это драматические работы. И можно заметить, что они сняты издалека. Разбитые витрины, военные парады, строевой шаг. Эти снимки, они сняты будто тайком. Мы очень хорошо видим напряжение и милитаризацию и на снимках Якова. Но Яков спокойно жил в российском обществе. Он тоже снимал парады, но он фотографировал близко к людям. Он не боялся, потому что в тот момент к нему не применялись никакие репрессивные меры. Это то самое зеркало, в которое сделаны те знаменитые автопортреты Евгения Якова. Да. Это оно. Мы приобщились только что к истории. Вы для себя составили представление, что он был по темпераменту за человек, Евгений? Очень любил женщин, очень хорошо одетых женщин. Да. Очень любил путешествовать. Явно был экстравертом, да, явно был светским человеком. Да, и явно что и как он делал в Берлине, ему очень нравилось. Он был ужасно задорный, он улыбался, он такая душа компании, он такой остроумный, такой интересный. Тут тебе и музыка, тут тебе и фотография, тут тебе и какие-то группы людей на фотографиях, он все время в компаниях. Яков явно был очень, может быть, в чем-то противоположность. Да? Он явно был очень семейный, явно был очень мягкий. Яков Хенкин — это такой юморист, такой вот папа, который никогда всерьез там не ругает жестко, не нудит, жена его тоже не пилит, а что они вот такие, они шутят друг над другом, они иронизируют, наверное, придумывают какие-то там смешные имена друг другу. У Евгения много вещей постановочных. Вот он девушек своих снимал, видимо, был очень любвеобильный мужчина. Таким вот образом, особенно там на этих типичных берлинских балконах. Мы знаем его, наверное, последнюю подругу, немецкую. Это та же женщина, которая на фотографии, где стоит какой-то штурмовик справа в форме уже нацистской. Да. То есть мы подразумеваем, что там была еще какая-то драма с расставанием, либо потому что он уехал, либо они... Он уехал. Он сказал, что он просил разрешения ей приехать. Как вы знаете, с приходом в 1933 году к власти национал-социалистов во главе с Адольфом Гитлером в Германии начинает активно продвигаться антисемитская политика. Евреев, а Хенкин еврей, обвиняют чуть ли не во всех бедах немцев, начиная от упадка экономики, заканчивая поражением в Первой мировой войне. Плакаты уличные, как реклама, как сейчас постеры. То, что такие плакаты встречались на каждом шагу, на каждом углу. Это 100% так. И в это вкладывали национал-социалисты огромное средства, понятно, и огромное внимание, и огромное значение этому уделяли, в том числе потому, что они старались сделать пропаганду красивой, современной и направленной в том числе на молодежь. Пропаганда работает отлично. Очень быстро массы немцев начинают верить в этого общего врага. Борьба проходит и на законодательном уровне. Уже в апреле 1933 года принимается так называемый закон об ариизации госслужащих, который запрещает евреям становиться чиновниками или, например, профессорами в университетах. Запреты нарастают дальше, как снежный ком. В сентябре 1935-го были приняты так называемые Нюрнбергские расовые законы, которые лишили гражданства лиц неарийской крови. Евреи потеряли основные политические права, им также запретили вступать в браки с немцами. В
парках, в театрах, в бассейнах появляются таблички с надписями «Евреям вход воспрещен». На витринах магазинов, принадлежащих евреям, отряды штурмовиков рисуют звезды Давида и клеют призывы не покупать здесь товары и продукты. Одну из таких витрин, обувной лавочки, фотографирует и Евгений. Но это все более-менее локальные акции, так сказать, цветочки, в сравнении с тем, что произойдет в ноябре 1938 года, когда по всей Германии прокатятся массовые еврейские погромы. Осколки разбитых витрин еврейских магазинов будут разбросаны по всем улицам, из-за чего та ночь получит название «Хрустальный». Правда, Евгения в это время в Берлине уже не будет. Он в 1936 году принимает решение уехать. И уехать на родину. Правда, не в Ростов, который он покинул 11 лет назад, а в Ленинград он едет к брату. И некоторое время живет у него, потом переселяется вот в этот дом на улице Жуковского. Чего Евгений Хенкин, возможно, не понимает, это то, что, вернувшись в Советский Союз из-за границы, он, как и любой возвращенец, у нас было про это подробнее в выпуске про русскую эмиграцию, посмотрите. Так вот, как любой возвращенец, он сразу попадает в список неблагонадежных. И в следующем 1937 году, 18 ноября, ночью в его дверь стучат. В декабре 1937-го Евгений Хенкин, как немецкий шпион, приговорен к высшей мере и в январе 1938-го расстрелян. Я знала, что он был музыкантом, играл на терминвоксе и гастролировал за рубежом. У меня была теория, что он, наверное, когда-нибудь уехал, когда-нибудь не вернулся. Поэтому, когда я на сайте мемориала, а потом возвращенных имен увидела, вот это я никогда не забуду. Вдруг я увидела, что Евгений Хенкин расстрелян, НКВД, и у меня просто все смещение. Он же за границей. Он же за границей, он же музыкант, он же здесь... Как это? Об одном из братьев я узнал, когда работал над ленинградским мартирологом. В 7-м томе. Вот у меня есть копии по делу Евгения. Вот предписание на расстрел по списку, чтобы вы понимали, что это не придуманное. Он так и назывался список «Немцы», список номер 4. Немцы, то есть приехавшие из Германии? Нет, это люди, которые списком обвинялись в том, что они шпионы, диверсанты, террористы и вредители. Это было общее обвинение. Поэтому, конечно же, в каждом из списков немцы, не только немцы по национальности, но и их друзья, и те, кто имел связи с Германией. Это люди разных национальностей. И тем не менее, список назывался так «Немцы». В Ленинграде, что такое 1937 год? Не все это понимают, хотя уж, казалось бы, тут о большом сталинском терроре мы знаем больше, чем о красном ленинском. 1937 год – это был год юбилейный. Год юбилея Октябрьского переворота, юбилея организации карательных органов. И, кроме всего, первые объявленные как всеобщие, тайные и равные выборы Верховного Совета СССР. Они должны были состояться по новой сталинской конституции, согласно ей, в декабре 1937 года. И Сталин и его несколько товарищей из Политбюро, небольшой очень круг, они решили к выборам провести карательную всеобщую кампанию в Советском Союзе. Задача ее была освободить к выборам страну от всех неблагонадежных по разным категориям и разным линиям. По какой статье обвинили Евгения? Статьи как таковой не было. То есть это считается, в книге памяти он записан, статья 58.6, как шпионаж, но на самом деле я могу вам показать и сделать, чтобы вы не сомневались. Обвинительное заключение по этому делу, чтобы можно было представить, насколько Филькины грамоты эти сохранились, эти так называемые следственные дела 1937-1938 годов. Обвинительное заключение по Евгению Хенкину с шапкой. Оно не датировано и не утверждено.
И тем не менее дело сляпано, И человека в расстреляли. Москву пошло, план был, отчетность по плану была важнее всего. Мы хорошо знаем, исследуя эти документы, что многих людей не в эти даты расстреляли. Но отчитываться надо было каждую пятидневку перед Москвой. Сколько расстреляно, сколько арестовано и так далее, и так далее. Поэтому вот галочку поставить и все. И вот, пожалуйста, обвиняется в преступлениях. Статья. Где тут статья? УК РСФСР статья не поставлена. Почему он принимает это роковое решение ехать в Советский Союз? Это очень интересно, потому что сначала я всегда думала, что же такое, вроде бы умный человек. Как же так? Но потом я думала, это вот, да, было какое-то постепенное такое развитие мысли, что у них была дружная семья. У него была семья там, у него был брат, у него была сестра, у него была любимая племянница, как я понимаю, Галя. И ехать куда-то, может быть, ему что-то пообещали, я не знаю. Я не знаю, мне кажется, что вот, да, исходя вот из вопроса, я бы так не сделала. Но с другой стороны, ну, может быть, он был доверчивее. Не знаю, для меня это было загадкой, потому что зачем же так? Но я думаю, что он поехал просто потому, что там Яков и Софья. Как вы думаете, семья после того, как он был арестован и расстрелян, знала, что его расстреляли? Нет, не знала. Может быть, узнала через год, через два, потому что эта история известна. Его забрали, как я понимаю, и через год Софья подала апелляцию, что она абсолютно уверена, что ее брат не враг народа. И ей было сказано, что он признался. Главное добиться подписи человека в ходе этого всего процесса. Подпись Евгения есть? Подписи его есть, да. Он поначалу рассказывает о том, как он просто жил, как он уехал, где он там работал, чем занимался и так далее. А затем, после долгих-долгих описаний, его, значит, там все шаблонно говорят: нет, все-таки вы не откровенны, а давайте-ка пооткровеннее. И там дальше идет пассаж еще пооткровеннее. А потом уже в финале: так нет, но все-таки, вы же поймите, мы вот же видим, как вы работали, да, даже при ограничениях евреев. Но все-таки вот такой-то профессор вас завербовал ведь. Да, но ведь был же он из гестапо. И вот это все, вся баламуть, это все написано. И Евгений вот по своему списку, по своему номеру был расстрелян в ночь на 3 января 1938 года. Предписание было отдано на расстрел накануне, 2 января. Софья не подавала на реабилитацию. Вот это очень интересный вопрос, почему в 50-е и 60-е, после смерти Сталина, многие родственники, подававшие на реабилитацию, то есть почти все, добивались реабилитации. Она уже это сделала, наверное, один раз. Кто же ее знает? Есть же очень много всего. Ну, может быть, она уже просто и не захотела, а может быть, ей она была не нужна уже, эта реабилитация. Очень трудно понять. Либо боялись, либо не решались, либо он бы был реабилитирован и тогда. Но многие тогда не решались. Он ведь был реабилитирован только в 1989 году, правильно? Да. В 2020-м в память о Евгении Хенкине на фасаде этого дома, откуда его забрали, установили табличку проекта «Последний адрес». На момент наших съемок, декабрь 2023-го, она все еще на месте. Правда, это уже вторая. Первую мы установили осенью 2020 года. Она провисела 2 года. Затем осенью 2022 года, когда мы делали очередную сверку всех табличек, мы раз в полгода примерно проверяем, на месте все ли таблички, чистим их и так далее, мы обнаружили, что таблички нет. К нам никто не обращался, мы не знаем, кто ее снял, как она пропала. Скрутить ее несложно, это 4 самореза, любой отверткой, любой желающий, в принципе, может это сделать. Мы просто сделали дубликат, повесили его спустя пару месяцев, уже год прошел практически, вот она висит, к счастью, я надеюсь, что и дальше будет висеть. История 2 братьев, один из которых погиб в Большом терроре, а второй погиб в 1941-м на фронте. Насколько типично для того поколения?
Типично. Типично. И то, что вот такой не юный Яков Хенкин записался в ополчение, и понятно, что все это ополчение сгинуло необученные. 41 год. Какие были шансы у него уцелеть? И какие были шансы у Евгения, вернувшись из Германии? Да, в этом смысле они типичны, нетипичны их фотографии. Вот это поразительно. И это дополнительное удивление вызывает. Да, это какой-то еще один феномен. Что люди типичные, которых сгинуло тысячи и тысячи, без памяти, без какого-то следа от их жизни на Земле. И вот среди них есть двое, о которых мы знаем так много благодаря этим фотографиям. Я знала, что дед не вернулся с войны. До сих пор я точно не знаю, знала ли мама, что он убит, или она думала, что он пропал без вести, но во всяком случае она его искала. Она его искала всю жизнь по военкоматам, она его не нашла. Мы его нашли уже через мемориал. Он хорошо, если месяц воевал, но был в действующей армии. Он был ранен в колено и умер 12 ноября 1941 года в полевом госпитале. И там же поблизости был похоронен у деревни Пундалово Всеволожского района. Мы вот нашли захоронение Якова несколько лет назад, да, когда, в десятых это уже было, да, через какие-то, опять же, более современные, более быстрые базы данных, да, и мы с мамой смогли поехать на некую общее захоронение, да, в Пундаловском районе под Петербургом. Там есть вот могила, на которой написано «Яков Хенкин». И мы как раз только и обсуждали, что как важно это было бы для бабушки. Но она не дожила? Нет, она в 2000-м умерла. Как ваша мама и бабушка пережили блокаду? Я знаю несколько историй про блокаду. Опять же, я даже не знала, что мама была эвакуирована вообще-то только к лету 43-го года. Она пережила это. Самую страшную зиму пережила. Даже две. Да. Я знаю, что они один раз получили посылку от Софьи из армии. А кем она была? Она была помощником прокурора. Как интересно. Про армию ее я знаю одну историю, только как она видела, как бегут крысы. Вот они должны были подняться на крыши, потому что, видимо, из Ленинграда бежали крысы, и ничего страшнее в жизни она не видела, потому что они съедали все на своем пути. Еще один важный адрес в истории Хенкиных – Невский проспект 119. В этот дом после войны переезжает вдова Якова Хенкина Фрида. И с собой она привозит несколько коробок, пленок и негативов. Весь архив своего покойного мужа. Но что интересно, позже выяснится, что в этих же коробках хранятся и снимки Евгения, которые он, переезжая из Германии в Советский Союз, привез с собой. Это очень интересно и много говорит про эту семью, потому что хранить снимки, сделанные расстрелянным врагом народа, было, как мы понимаем, смертельно опасно. Но Фрида и сестра Хенкиных Софья решаются это сделать, и таким образом архив дожил до наших дней. Фрида, которая была в блокаду, они их не сожгли, они ничего с ними не сделали. Она знала, что там пленки, которые могут убить ее, дочку. Пленки расстрелянного врага, да. Они как-то это хранят, но в принципе я думаю, что если бы у них каждый день в голове была мысль, что кто-то может прийти и увидеть негативы, они бы очень боялись их хранить, потому что, уже расстрелян Евгений, у него уже отобрали во время обыска лейку, там другие какие-то пленки, какие-то письма, то есть все, что у него было.
уникальность этих фотографий в том, что их авторы не были решительно ничем ангажированы. Никем и ничем. Никаких амбиций, так сказать, социальной реализации этого у них, как я понимаю, не было и тени. То есть никаких расчетов на публикацию, никаких, понятное дело, ни о каких выставках речи быть не могло. Внучка фотографов Ольга несколько раз пыталась устроить выставку этих снимков и в России, и за границей. Впервые они были публично показаны в 2017 году в Эрмитаже, примерно через 80 лет после того, как были сделаны. Удивительная была выставка, открывал Петровский в главном штабе, конечно, не в историческом, но не в Зимнем дворце. И там даже несколько, наверное, перемудрили с этой экспозицией, потому что это была как будто гигантская домашняя фотостудия в вот таких вот фарночках под красным светом, как будто недопроявившиеся или закрепляющиеся фотографии плавали. Ну и какие-то большие снимки, они просто проецировались на стенку, но даже на это не очень обращаешь внимания, а было вот здесь. Это был совершенно невероятный. Частная фотография 30-х годов, до сих пор нигде не выставлявшаяся ни единого разу, стартует с Эрмитажа. Я увидел в них художественную ценность, увидел в них хорошую композицию во многих снимках, удивительный какое-то умение фотографа схватить момент, потому что там есть, ну вот, не знаю, футбольные снимки, где действительно вот этот момент ты не можешь, удача должна быть какая-то у фотографа, чтобы это поймать. Это наилучшая фотография из всего архива обоих братьев. Тебе кто больше нравится? Евгений, который снимал в Берлине, или Яков, который снимал в Ленинграде? Яков, конечно. Мне кажется, что он был талантливее как фотограф. Наверное, Евгения по той простой причине, что с фотографиями Якова мне было довольно просто, потому что те места на Петроградской стороне, которые он снимал, они мне знакомы с детства. Так что для меня это был, наверное, больше такой квест по Берлину, и я, наверное, больше понял про другую ментальность. Мне интересен Ленинград. Эпоха моих родителей и бабушки, и дедушки. Мне интересно, в чем они варились, что они видели, когда ходили по улице. Скажите, когда вы смотрите на эти фотографии, смотрите на эти лица на этих фотографиях, вам кажется, что эти лица уже невозможно встретить в сегодняшней жизни или перестричь, перекрасить те же самые люди, что вокруг? Тут получается, что я буду паразитировать, потому что про это говорило очень много зрителей, даже вот в книжках, в Эрмитаже, да, в книге отзывов, что потрясает то, что это люди, с которыми я сегодня общаюсь. Что это люди, которые сняты на iPhone, я с ними общаюсь, это наша одежда, я могу надеть все, что они носят. Это классная прическа, почему бы не попробовать. Ну, собственно, что 20-е, 30-е годы. Это очень узнаваемо все. У них не такие лица, как сейчас. У них более взрослые лица. Люди сейчас выглядят... это какое-то общее место. Я думаю, что вы все это замечаете по фотографиям своих близких, да, там еще из позднесоветского времени. Люди в 28 выглядят как сейчас за 40. Да, потому что они тогда и были как сейчас 40. Они были взрослые уже с 15 лет. Это не может не отображаться на лице. То есть сейчас люди намного позже социально взрослеют. У нас вообще молодежь до 35 лет. То есть это уже совсем взрослые люди у них. Дети, скорее всего, уже школу заканчивают. Людей воспитывали намного более ответственными, чем сейчас. Это были другие люди. Они жили намного более тяжелое время, но они как-то осознавали, на что они могут повлиять, наверное, на что они не могут повлиять. Но есть своя жизнь, своя семья, и явно люди хотели создать в своей семье и в своем кругу, поддерживать климат, который помогал им жить, а не наоборот разрушал их.
Ну вот, друзья, как обычно, все выводы у нас на канале вы делаете сами. Мне очень интересно, как вы ответите на вопрос, похожи ли люди с фотографий Хенкиных на тех людей, которых мы видим вокруг себя сейчас. Мой личный ответ, что да, это вообще те же самые люди. Перестричь, по-другому накрасить женщин, по-другому их одеть, конечно, и это будут наши друзья, коллеги и вообще случайные встречные. Это меня на самом деле мало удивляет. В конце концов, 100 лет не такой большой срок. Я про другое думаю еще, глядя на фотографии братьев, что они живут ведь в очень трагическую, тяжелую эпоху. Мы знаем, какая их ждет трагическая судьба. И глядя на их фото, мы, конечно, пытаемся найти там отпечатки этой огромной исторической трагедии, отпечатки их тяжелой судьбы, но ничего не находим. Мы видим именно это. Обычных людей, таких же, как мы, которые веселятся, радуются, стараются хорошо проводить время, решают какие-то свои бытовые вопросы, воспитывают детей, любят близких. И знаете, мне кажется, это очень важно, потому что повседневная жизнь, повседневная ткань истории, она же не состоит из бесконечных размышлений и рефлексий на глобальные темы. Она состоит именно из вот этих ежедневно повторяемых задач, ежедневно повторяемых дел и необходимостей, которые, собственно, и составляют нашу жизнь. Никто не знает, какая судьба каждого из нас ждет впереди. Никто не в силах переместиться в другую эпоху и жить в другом времени, возможно, более приятно. Но каждый может на своем месте, в своей эпохе, в своем доме оставаться человеком. Это очень важно. И спасибо братьям Хенкиным за этот наглядный визуальный урок. Это редакция. Комменты, лайки туда. Обязательно подпишитесь на канал. Скоро увидимся.